Всем привет, в эфире Ветер Чучхе, та самая программа, которая без тормозов летит в мировом пространстве новостей. Я устал, хочу любви, да так, чтоб навек, а ты паришь. Сегодня мы приготовили для вас только самый лучший материал. Так, ну я тобі вже рибинку обчистив, будеш? Зой, я гола лежу, ти що, долбоюб? Ти що, прикалуєшся? Я тобі рибину обчистив. Я лежу, блядь, цицьками свічу. Ти ж попросила карася обчистити. Ветер Чучхе, let's go Crumble! Во время телевизионного шоу Эрдогану неожиданно поплохело. Оператор резко сменил картинку. Говорят, что Помидорыча хватил серьезный удар. Наш дедушка даже срочно ночью выехал в Кремль. В Штаты первым же рейсом вылетела делегация из Израиля. Как сердце стучат. Иранские политологи говорят, что Эрдоган крякнул. В общем, весь Ближний Восток начало лихорадить. Пацаны, Христос воскрес! Я бы сказал, что Восток в опасности. Гастробайтеры как-то очень тревожно стали орать на WhatsApp в маршрутках. Все понимают, что зерновая сделка сорвалась, а в Африке возможен голод. А следовательно, у нас появятся таксисты, которые будут еще немножечко чернее. Девочки, мы с вами разные. Когда ваши парни пропадают ночью, 100% они тусуют с другими тёлками. А когда мой, это просто темно. Смешная, что ли? Улыбнись, блядь. О боже. Будем погибать молодым. Минувшей ночью в Петербурге между Пушкиным и Павловском так жахнуло, что все задумались. А на конюшне переломала крышу. Ведь только, помяни мое слово, это украинские террористы. Обезьяныч, признавайся, чем вы там бахнули? Это наша сверхсовременная бимба, разработанная лучшими украинскими учеными. Короче, сегодня мы узнаем, что будет, если взорвать бабушкин порошок. Баб, заходи. Иди нахуй. Баба, ты не должна бояться. Баб, ложись, порошок заминирован. Андон ёбаный. На этот проект мы собирали средства с помощью украинских тикток-трансгендеров. Чё вам не имется? Ну есть же нормальные сексуальные связи. Ну на крайняк можно бабку какую-нибудь шевелить. Їбав би тьотю. Дурна? Я на те хату перепишу, блядь. Машину куплю. Та мені і так охуєнно. Блядь, що ти починаєш? Гай пішли, блін. Будем погибать молодым. Но вы не забывайте подписаться на наш канал. Только мы спасем вас от рутины и печали. Долой уныние! Долой уныние всем! Давайте так, вы подписывайтесь на наше информационное агентство и смотрите, как мы весело издеваемся над империалистами. Нет нам покоя, Карино, живи! Огонь, огонь! Будем погибать молодым. Недавно Джо Альцгеймерович заявил, что будет баллотироваться на следующий срок. Американцы, даже когда Байден ничего не говорит, уже пугаются. На днях самоходный дед выдал следующую базу. Что касается моего возраста, я даже не могу сказать, сколько мне лет. Я даже цифру не могу назвать. Она не фиксируется. Но могу одно сказать. Людям предстоит узнать. Они увидят предвыборную гонку и примут решение. Ну и что, наймет каких-нибудь новых мексиканских политтехнологов? Те ему сделают кампанию. Bueno chicos, vamos a empezar la reunión. Ya que me he pasado toda la noche preparando esta presentación, Es un lío porque parece que no lo vamos a poder reproducir. Creo que tengo un virus. Ну а кто из американских дедов обосрется на выборах, мы будем внимательно наблюдать следующие полгода. Попу мыть, даже если лень. Чистая она теперь, но полотенца нет нигде. Будем погибать молодым. Новости культуры Ебнаврот. Певицу Темникову за критику СВО вырезали из эфира Муз-ТВ и замазали в документальном фильме про фабрику звезд. Так, ну а что у нас осталось по культурке-то? Ну разве что шансон. Без тебя, без...
тебе. Все ненужным стало сразу без Но есть еще замещенный дум-метал. Это что? Это про расчлененку, смерть и извращение. А я свою милую из могилы вырою, помою, поебу зарою. Так, а по спорту что? Новости спорта. Света, а че ты за эту тему взялась? Потому что весь мировой спорт уже под нами. Молодым. Так, а что не под вами? Ну конечно же погода. Дорогие друзья, сейчас перед нами выступит наша несравненная Анжелочка Брэд Питтовна. Здорово, Анжелка. Я с тобой вообще разговаривать не хочу. Я тебя целый день в машине прождала, пока ты за пивом ходил. Вот тут педалька. И тут педалька. Где же наш пиздюк Виталька? Господи, на кого я потратила всю свою молодость? Меня ведь такие мужики добивались. Здесь бы могла быть ты, рядом со мной, в новой машине, на теплом кожаном кресле. Могла бы кататься со мной по Манхэттену, пить свежевыжатый сок, сосать у меня на светофорах, когда бы мы останавливались на красном. Но ты сейчас где-то в жопе в Долгопрудном Жигулях со своим Коленькой. Едешь в Магнитогорск, в Сбербанк оформлять ипотеку на гараж для своего корыта. Ёб твою мать! Анжела, а что с погодой-то? В Америке выпал град размером с бейсбольный мяч. Может, с куриное яйцо? Выпал бы у нас, был бы размером с яйцо, а если в Америке, то с бейсбольный мяч. Но у нас небольшой репортаж про женский абьюз. Не, ситуация просто сюр, чтобы вы понимали, значит. Стоит мужчина, ну ничего, такой нормальный, не урод, знаете, какой-то. Я подхожу, ему говорю, так, Манюнь, маленький, что тут стоишь, как бы, так аккуратненько по попке, не сильно, не то, что я там ударила его, понимаете, просто аккуратно. Как начал орать, такую вонь поднял, как истеричка, что-то орет, там, типа, это мое тело, как вы себе позволяете, что вы себе позволяете. Думаю, что вообще больной, типа, или как. Во-первых, стоит наряженный в этих штанах, понимаете, своих узких. Зачем меня провоцировать? Я самка. У меня есть инстинкт, это биология, 6 класса вообще, камон, типа. Стоит, типа, снова прическа, с барбершопа вышел. Типа, я не понимаю, для кого он тут разоделся, понимаешь? Ну, это просто бред, типа, ну зачем обманывать себя? Во-первых, мужчины, будьте мудрее, потому что, вы так останетесь одни, типа, к вам просто подошли познакомиться, вы уже такое понакручивали, попустись немножко маленький, хорошо? Это во-первых. Во-вторых, 30 лет ты уже никому не нужен будет, поэтому давай, попускаемся, да? Ну все, котики, давайте, до 1 мая. Виталий, Николя, прочая чернь, чмав-чмав.